Так, видео. Я ее кину на канал и удалю, возможно, завтра, послезавтра. Ну вот посмотришь, и тогда все. Смотри, у тебя прям жесткое. То, что вот ты показал, ну это МФС прям в чистом виде. Я не могу вот так удаленно предположить. Нет, предположить-то как раз могу. А утверждать мне тебе сюда вот положить и попытать немножечко пальпации. Тогда было бы более-менее понятно. Но я бы начал бы как раз переднее зубчатое. Вот прям. Когда стать сможешь. Вот. Широчайшую тоже пробежался бы. Но ты ее себе не сделаешь. Вот мне тоже неудобно широчайшую делать себе. А тем более, как ты даже повернуться не можешь. Я не знаю, проси кого-нибудь об этом. Вот. Ну и, конечно, подвздошно-реберная. Подвздошно-реберная вот здесь. Грудопоясничный переход. Прямо там. Ну, поясничный отдел. Понятно, там, где нет ребер. 5 поясничных позвонков. Вот. Сейчас я маркер специально взял. Сейчас подрисую. Вот так. На ощупь. Где примерно эта пакость есть. Вот такая пакость, что вот здесь она находится. Вот здесь. От этого места, ну не знаю, ты на видео показал что-то прям вот так ты показал. И прямо на грудину. Я вот и спросил тебя, как у тебя дыхание, вот именно вдох, что вот реально вот у меня товарищ, он даже вот, мы ему когда проработали это место, ну видимо, как говорит Очеретин, растормошили триггеры. Не растормошили, а проявили те, которые там сидели. И он был напуган, то что дышать не могу. Мы отработали через день в этом месте, жестко довольно-таки. И у него еще хуже стало. Ну то есть та самая манифестация симптомов. Или обострение, как мы его называем. Вызванное. Как Тревел. Пишет там про какого-то Кендалла, который гипотоническим раствором вводит когда в триггер. И вот человеку хуже становится. Ну то есть проявляется эта фигня. И дальше триггер уничтожает. Мы сделали то же самое. И у него еще прям сильнее. Уже говорю, чуть ли не на каждом вдохе он прям вдохнуть не мог. Вот все, не мог. Хотя у тебя боль. Ну ладно. Разные проявления одного и того же явления. Допускаю. Так вот. Я говорю, приезжай. Он приехал. И мы вот так поработали уже на лайтах. Все отпустило. А он уже испугался. Говорит, ты что, на всю жизнь теперь? Я говорю, да нет. Зачем на всю жизнь? Не надо на всю жизнь. Вот. У девушки такая же ерунда, дыхалка, говорит, не могу. Вот именно как вдохнуть, все. Ну я прям сразу вот сюда и полез. Вот эта область. Я не знаю, допускаю, что это видно сейчас. Вот. И так повернусь, и эдак. Вот. В этом месте, не знаю, проси там кого-нибудь, коллег своих проси. Вот. Пусть тебе отходят, прям вот на кушеточку лег. Вот. Ставят предплечье. И вот так. Прям очень сильно вот это место. Вот. Но поскольку у тебя так прям ты в фазе острой, в очень острой фазе находишься. Я посмотрел, у меня, конечно, было, когда в 2020 году, в марте, как раз я заболел и кашлял. И из-за этого кашля вот прям четко подвздошно-реберный у меня тут без вариантов. Вот. И я тут на холодную, как с утра думаю, дай-ка я потяну. Ну, упражнение такое есть, плуг. Лег и туда. Ну и что-то, ведь не было такого, что прям сдернул сильно. Нет. Было как-то вот так. Ну, как бы подклинило и все. А потом хуже. И вот уже вот так вот подняться я не мог. Даже когда поднимался, опираясь на руки, блин, вот с этой стороны, с моей здоровой стороны, в то время, блин, это вообще, и 5 месяцев вот эта херня была. Я не мог из-за нее вообще вот ничего делать. Ни живот, тирокеном мне надо было ПМ-очку делать. Ну просто, я очень сильно ограничен был. Так у тебя сейчас, я то, что увидел, это еще похуже. Не знаю, как ты там на работу собираешься выходить. Вот.
Так что вот смотри, вот именно в этом месте, подвздошно-реберная, ну поскольку, понятно, вот она пошла наверх, я не буду делить ее грудной, поясничный, шейный отдел, все, подвздошная реберная, ПР-ка. И вот именно в этом месте, вот, уделите особое внимание. И эта подлюка, она чем коварна еще? Она очень здорово может вот сюда давать. Сроду не додумаешься, что это вот она и является причиной многих таких проблем. Вот. Отскакиваю в сторону, скажу. Длиннейшая, ну они же прям совсем рядом идут, да? Отличить боль. Ну я все прохерачил бы и ту, и другую. Отличие в чем? То, что подвздошно-реберная может боль давать как вниз, так и вверх. Длиннейший вверх не дает, только вниз. Но это так, к слову. Это, кстати, по-моему, у Дэвиса я читал. Вот, и себе на ус намотал. Так, еще что-то я хотел сказать. По зубчатой, да. По зубчатой. Я не думаю, что у тебя межреберные мышцы. Вот. Но ты будешь все равно находить, смотри, или кто-то тебе будет находить. Вот, берешь пальцы. Вот когда нашел область, самую болезненную такую, да. А потом пальцами между какими-то ребрами или между каких-то ребер ты найдешь очень такие злоебучие места по болезненности. Вот сразу поначалу, конечно, ты можешь их давить. Ну, лучше вот отработай просто по площади, да? Каким образом, я не знаю, ты будешь. Потому что вот представь, вот лопатка, вот край лопатки у меня. Она, эта мышца, идет вот лучами пошла. Вот прорабатывай все. Там любым способом. Проси кого-нибудь, ляжь на бок. Надеюсь, кушетка у тебя есть. Попроси родственника, родственницу. Вот так прям. Мягкой этой частью. Он возьмет человека, облокотится на тебя, а лучше вот за край кушетки. Вот так вот. Второй же рукой вот так будет тебя утюжить. И поворачивать тебя как шашлык. На себя, от себя регулярно. Чтобы вот когда ты работаешь, ну повернись прямо раз так вот на переднюю часть. Потом отвернул тебя. Вот так. Это я работаю как будто на шампуре у меня. Или на вертеле. Поросенок такой. И вот так крутишь его и прессуришь порося. Ну а по-другому-то никак. Ну мне, конечно, весело. Но тебе, блядь. Вот. И вот так вот, пусть поработают с тобой. Это что касается зубчатой. Ну, подвздошно-реберную я тебе сказал. Это ложишься уже на живот. И вот тебе на противоположную сторону. Вот так раз взяли. И вот так. Вот так. Без всяких там соскоков, без всякой фигни вот этой. Ну вот ПР-ка подвздошно-реберная. Этот участок особенно, вот особенно этот. Вот, ну так или иначе, я думаю, вы заденете и длиннейшую, оно не помешает. Вот. Ну, надеюсь, что, ну, блин, я говорю, вот сюда положить бы, я бы тебе более точно сказал, не обязательно с первого раза, а один-два раза поработали, посмотрели, как что, и может оно прошло бы, а может мы просто вычленили бы, что это. Я не знаю, но вот это вот такой острый случай твой, он, кстати, не говорит о том, что он тяжелый. Вот я не знаю, вот острые многие случаи, очень интересно, вот смотришь, и там такой вау, эффект, там, блин, ну, человека практически тебе домой вот завели, вот так вот завели. А уходит от тебя своими ногами. Вот такое бывает. Я не говорю, что постоянно, но как-то вот нередко такое, довольно-таки нередко такое бывает. А вот придет какой-нибудь так, да там вот тянет туда-сюда, делаешь, и смотришь, похоже, ой, я боюсь, хуже сделал, и не бойся. 2 первых дня вообще даже не рыпайся, не думай там, хуже, лучше. Посмотрим через них. Ну ладно, это отдельный разговор. Вот так. Сейчас подумай, что ты еще хотел сказать. А, ты еще показал вот так на видео. Что-то вот так. Но ты же не показал, где болит, а вот так прям. Раз, вот так. Вот. Или сюда, не помню. Ну, на всякий случай. Все равно лежишь, делать нечего. Если удобно будет, вот. Рукой, вот. Делай себе. Большую грудную. Я не думаю, что в ней, конечно, дело. Ну, лежишь, один хрен. Вот. И вот так делай. Хоть кулаком, вот такого. Но она, конечно, раздерет. Будут вот эти, как бы...
мелкие сосудики поверхностные и синячка такая. Лучше все-таки мякотью делать. Хочешь мяч возьми. Но мне кажется, выдавливающее, выжимающее лучше, чем накатывающее. Лучше бульдозер, чем каток. Но это мое мнение такое. А что я держу? Карман есть. Вот. Ну, если ты что-то показал там на сердце еще, ну, на сердце переднее зубчатое очень здорово имитирует эту гадость. Потом вот здесь точка справа тоже дает как бы в сердце. Но опять я не считаю, что вот это уже твой случай. Вот. Что? Ну, короче, попробуй вот это. Надеюсь, тебя есть кому помять. Потому что мечами ты сейчас себе ни хера ничего не сделаешь. Вот ничего не сделаешь. Даже попытка как-то лечь на него еще, она, мне кажется, сама попытка принять исходное положение для проката, для каких-то упражнений растягивающих, я имею в виду, не силовых, она тебя раком просто может загнуть. Ну и нафиг такие риски. Корешочка какого-нибудь попроси. Не позвоночного, а корешка. Кореша. Во, кореша. Давай. Выздоравливай.